Сейчас будет прикол. В лесу родилась елочка, а кто ее родил? 4 пьяных ежика и Гена крокодил. Один из пьяных ежиков залез на провода. 4 замыкания и ежик ухан. В лесу родилась. Попробуй. Мамочка. Ау, давай мы Закрой глаз. Короче, мы Сыночек, слушай, Так а что мне теперь делать? Чу. Див... Короче, Оля... Я могу за... Пацок. Помни... Это... Мальчик. На руки... Тигра, а... Мака. Меж... Сегодня... Сейчас... В лесу родилась елочка, а кто ее родил? 4 пьяных ежика и Гена крокодил. Один из пьяных ежиков залез на провода. 4 замыкания и ежик ухан. В лесу родилась елочка, а кто ее родил? 4 пьяных ежика и Гена крокодил. Один из пьяных ежиков залез на провода. 4 замыкания и ежик ухан. В лесу родилась елочка, а кто ее родил? 4 пьяных ежика и Гена крокодил. Один из пьяных ежиков залез на провода. 4 замыкания и ежик ухан. В лесу родилась елочка, а Кто ее родил? 4 дура, да. ее родил? 4 пьяных ежика и Гена крокодил. Один из... В лесу сидел кисеныш, лысый как пиписеныш. Он жрал одни сосиски и носом нюхал пепперони пиццу. В лесу родилась елочка, А кто ее родил? 4 в лесу родилась елочка, а кто